Осталось все это воплотить теперь в цвете. По поводу цвета. Я объясняла на эфире, рассказывала, какие цвета будут использоваться. Вот они здесь. Это желтый, средний, оранжевый, красный или алый. Дальше серая, сиено-жженая, сиено-жженая с фиолетовой, сиено-жженая с ультрамарином смесь. Дают нам темные цвета, которые мы будем использовать в тенях. Здесь, может быть, даже в самых темных участках мы будем добавлять нейтральную черную. И также ультрамарин понадобится. Основной набор, наверное, базовый такой в моих рисунках. Также пару слов о том, как рисовать огонь. Огонь у нас в серединке белый. Самая яркая его часть, можно оставлять ее не закрашенной. Дальше идет желтый, дальше вокруг желтого оранжевый. Можно добавлять красный. И чтобы он начал светиться, нужно окружить его очень темным фоном. Тут сейчас мы попробуем это сделать. Пробую в этот раз я рисовать без смачивания листа большой кистью. Убираю линию лишнюю. Беру желтую, можно даже лимонную, она еще ярче, прозрачнее. И с большим количеством воды начинаю обходить языки пламени. Вот здесь тоже не забываю, что я хотела оставить желтые искорки. Дальше оранжевый берем. Такой или даже, может быть, с добавлением красного уже. Кто у меня бледный. Вот. И начинаем обходить эти языки костра по краям. Тоже можно сразу подразметить. Если вот такие вот вдруг штучки остаются от сухой кисти и от фактуры бумаги, то лучше оставьте, они очень хорошо смотрятся. Мне нравится, как будто искры костра летят. Я даже их не буду трогать. Возьму дальше красный. Можно даже добавить какой-нибудь розовый, чтобы был более такой насыщенный. Красный — это алый и какой-нибудь рубиновый или что-нибудь такое. И дальше обхожу еще, делаю плотнее. Вот здесь можно сразу тоже показать горящие эти головешки, потом мы их темным цветом покроем. И сразу вот эту часть мы заполним цветом. Вот так. Заполняем здесь. Здесь понятно, что чем дальше, тем темнее. Аккуратно обходим ботиночки. Вот. Здесь, что пока еще не высохло, я подразмою немножко. Вот. И беру теперь самое сложное, это взять какой-нибудь темный колер. Можно еще использовать сепию. Сепия, ультрамарин, фиолетовая. Ну вот это самое темное место, я поэтому хочу добавить туда даже черную. Вот. И смело покрываем теневые участки. Дальше следите, если у вас уже здесь влажный лист, то следите за уровнем, за количеством воды в кисточке. Кисточка не должна быть сильно мокрой, потому что иначе будут пятна появляться воды. Прям плотно берем. Делаем здесь какую-то фактуру. Добавляю черную. Еще уплотняю здесь самую теневую часть. Ровненько. Здесь у нас уже опять светлый участок.
Просто заполню его сиеной жженой. Обойду также ботиночки. Просто чтобы не оставалось пока пустот, потом мы будем еще уточнять. Вот. Еще теней по мере необходимости. Также этим же колером можно вот здесь нарисовать головешку темную. Пускай просветы белого остаются где-то. Только нам это на руку. Здесь еще хочу показать. Начинает подсыхать. Вот здесь мне не очень нравится, как получилось. Я возьму желтую и еще поверх добавлю языков. Также можно желтую вот сюда добавить пятно, пускай оно расплывается. Вот. Можно взять более упругую кисть и синтетическую, которая не берет много воды в себя. Чуть-чуть подождать, пока схватится. Вот здесь вот еще тоже как-то непонятное место получилось. Подождать, пока схватится, и по такой полусухой, полувлажной бумаге добавить больше контрастов. Вот здесь вот и четкости. Вот здесь какие-то штучки мы видим догорающие. Вот. И можно еще вот здесь, пока влажно, рисовать решетку. И вот эту тень, вот этот уступчик. Ступенька, не знаю, как назвать. Пускай она будет мягкая, расплывается. Вот, и решетку. Пока влажная бумага, не хочу лезть. Уточню вот этот край. И вот здесь тоже, пока влажно, можно взять какой-нибудь цвет поярче, потому что съедается. И, например, нарисовать такие кирпичики. Они красиво расплывутся. Главное, смотрите, чтобы не было очень много воды в кисти. Вот. Здесь тоже пускай не будут какие-то. Темнее можно взять. И вот эту линию тоже нужно обозначить. Линию соединения с полом. Вот. Тут еще тоже сильно влажно. Сюда цвет добавить еще оранжевого можно. Вот здесь мне не нравится такой четкий край. Я хочу взять желтую, добавить и подразмыть. Можно также еще попробовать повытягивать, если еще влажно, языки чистой кистью. Вот так вот. Тут какой-то он у меня отдельный такой получился. Ну ладно, потом еще по второму кругу проработаем. Дальше. Здесь еще пока не подсохло. Но уже почти. Можно еще уточнить бревнышки. Вот эту решетку. Подальше рисуйте палочки, чтобы
при растекании они не слили все в одно пятно. Вот. Ну и здесь тоже еще какую-нибудь фактуру хочется. Дальше. Если тут уже подсыхает, можно опять взять большую мягкую кисть и заполнить пространство вокруг камина. Начать нужно с самых светлых участков, как всегда. Возьмем оранжевого. Это участки вот здесь, где у нас попадает свет. Здесь опять у нас темно. Здесь можно оставить такую тоненькую линию светлую, чтобы разделить, чтобы не было, вот это не сливалось с этим. Оставить тоненькую такую еще полосочку. Но это как получится. Я вижу там такой более даже красный оттенок. Начинаем заполнять большим достаточным количеством воды. Бумага очень фактурная, поэтому не получается такую прям ровную линию, она получается шероховатая. И дальше, пока еще здесь влажно, здесь подразмыть чуть-чуть, чтобы не высыхало. Ну, даже если высохнет, то светлая часть, она перекроется темной. Не будет видно разводов. Беру сепию, беру ультрамарин туда. Наверное, все-таки без черной не обойтись, чтобы создать этот контраст. И покрываю дальше весь лист бумаги. Дальше стараемся менять оттенки. Можно где-то фиолетового добавить, где-то, например, туда красный. Вот. Идем сюда. Сверну. Здесь затекла вода, ничего страшного. Сниму, пока еще не поздно. Здесь эту часть чуть-чуть размою. Так. Дальше переходим сюда. Опять быстро набираю красную розовую, ой, красно-оранжевую. Прохожу здесь. И ввожу пока сюда. Дальше опять пошел темный цвет. Не исключено, что придется пройтись по второму разу, потому что очень сильно краска становится бледнее, чем сейчас. Бумага съедает цвет, в общем. Вот. Теперь, когда более-менее все покрыто, еще в эту влажную заливку можно будет добавлять оттенков. Здесь лишнюю воду надо убрать, чтобы вот таких вот штук не получалось. Можно даже салфеткой промокнуть. Вот. Хочу сделать еще более темный верх. Практически я уже без воды здесь буду работать. Здесь можно показать кирпич.
Вот эта часть, она темнее, чем здесь, снаружи. Вот. Тоже покажу, пока не подсохла, маленько фактуру. Но опять нужно аккуратно, чтобы не переборщить с водой. Не надо везде рисовать кирпич, просто вот пару штрихов, она нам даст понять, что там не просто темная стена. Вот. Вот эта линия, она еще здесь хорошо смотрится. Здесь я бы ее все-таки докрасила. Взять потоньше кисть. Дальше. Где моя кисточка вторая? Вижу. Возьму, в общем, кисть из синтетики. Вот это место хочу поярче, более оранжевым сделать. Практически по сухому. Вот это тоже язык. Приходится по второму разу проходиться, потому что краска очень сильно побледнела. Так, оставляю пока так. Дальше переходим к тому, что у нас внизу. Начну опять со светлых участков. Покрою ботинки светлые. Можно еще больше воды. И полностью прокрыть ботиночки. Дальше книгу. Причем книга вот здесь, конечно, темнее, чем вот эта часть. Можно ее сразу затемнить. Поярче сделаем здесь. Также напиток покажем. И теплый свет вот сюда положим тоже. Вот. Теперь сейчас я поменяю воду и дальше продолжим.